Всем добрый день! Я вас приветствую на моем канале «Уютный мир игрушек Амигуруми». Меня зовут Катя. Сегодня у нас будет первая часть по вязанию замечательного тигрульки. Тигруля у нас в комбинезончике и шапочке. В первой части мы свяжем с вами голову, оформим. Вторую часть мы будем с вами вязать туловище. И третья часть у нас с вами будет одежда. Вяжется легко, никаких сложностей нету. Если будете повторять все за мной, то у вас также все получится. Ну что, давайте познакомлюсь с материалами. Я буду вязать оттенок 23 оранжевый, оттенок 28 черный и оттенок 01 это белый. Комбинезончик и оттенок шапочки вы выбираете под свой любой вкус. Я еще пока не определилась, поэтому пока показываю вам оттенки, какие здесь. Это голубой и фиолетовый. Кстати, очень хорошо сочетается соотношение фиолетового и голубого. Также голубой с розовым хорошо идет. В общем, на задумку я обычно открываю палитру цветов и выбираю и смотрю, какие больше подходят друг к дружке. Ну что, также нам с вами понадобятся глазки. Глазки у меня это размер номер 5. Иголки, портновские иголки, игла для сшивания, ножницы, наполнитель холофабер, естественно, и немножко клея, потому что клей нам понадобится для того, чтобы склеить немножко глазки, потом мы их будем вставлять уже после того, как свяжем голову. И немножко их подклеим, чтобы они очень хорошо держались на мордочке. Ну что, давайте приступим к оформлению нашей мордочки. Начинаем наше вязание с белой пряжи. Крючок у меня номер 2. Начинаем наше вязание с кольца амигуруми. 7 столбиков в кольцо закрепительное и поехали. Раз, два, 7. Затянули наше кольцо. Продолжаем дальше вязать второй ряд. Второй ряд у нас будет с вами прибавки. 2 столбика прибавка, 2 столбика прибавка и так по кругу. И у нас должно получиться 21 столбик. Третий ряд начинаем с прибавок. Столбики прибавка, столбик прибавка, и по кругу должно получиться 21 столбик. Раз. Четвертый ряд продолжаем вязать с прибавками. 2 столбика и прибавка, и по кругу у нас должно получиться 28 столбиков. 2 и прибавка. 2 и прибавка. И так до конца ряда. Мы с вами провязали 4 ряда. Теперь в этом моменте ставим маркер и провязываем 5, 6, 7 ряд без изменений. Встретимся с вами в конце 7 ряда. Мы с вами провязали 7 рядов. Теперь нам нужно поменять цвет пряжи на основной. Делаем захлёст крючком, но дальше мы не провязываем. В эти 2 столбика, 2 петли белых, мы провязываем с вами оранжевую нить. Мы провязали. Сделайте пару столбиков вперед, чтобы мы могли закрепить нашу ниточку. Белую нить мы отрезаем, она нам не нужна. И просто делаем пару узелков между белой и оранжевой ниточкой, чтобы закрепить их. Все. Теперь мы начинаем с вами. Теперь это начало нашего нового ряда, да? Мы начинаем 8 ряд. Мы с вами уже провязали 3 столбика. Первый был меняющийся, и 2 мы провязали просто вперед. Теперь мы провязываем еще 2 столбика. Итого получается 5 провязанных столбиков. Делаем прибавку, столбик, опять прибавку, столбик и последний раз прибавку, столбик. Затем мы делаем с вами опять прибавку, раз, два,
И провязываем 2 столбика обычных. Раз, два. Теперь нам с вами нужно повторить прибавка, столбик 4 раза. Прибавка, столбик, это раз. Прибавка, столбик, это 2. Прибавка, столбик, это 3. И последний раз прибавка, столбик, это 4. Теперь делаем обычную прибавку. И до конца ряда у нас с вами должно остаться 5 столбиков. Мы их провязываем. Раз, два, три, 4, 5. Белый столбик — это мы с вами меняли петлю. Теперь в этом моменте можно также поставить маркер. Для вашего удобства вы можете проверить, сколько столбиков у вас получилось. По кругу у нас должно быть 37 столбиков. Начинаем с вами вязать 9 ряд. Провязываем 6 столбиков вперед. Раз, два, три, 4, 5, 6. Теперь нам нужно сделать прибавку. 2 столбика провязываем вперед. Опять прибавку. 2 столбика вперед. Раз, два. И с этого момента нам нужно сделать с вами 13 прибавок подряд. 13 столбиков, из них 13 прибавочек подряд мы делаем. Поэтому здесь нужно быть очень внимательным. Считаем каждый столбик. Раз, два, прибавка, 3, 4. Провязали с вами 13 прибавок подряд. Теперь провязываем 2 столбика вперед. Раз, два. Делаем прибавку. Опять 2 столбика вперед. Раз, два. Делаем прибавку. И до конца у нас с вами остается провязать 6 столбиков. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Теперь 10, 11 и 12 ряд мы с вами вяжем без изменения по 54 столбика по кругу. В этом моменте обязательно себя проверяйте. 54 столбика по кругу. Встретимся с вами в конце 12 ряда. Мы с вами провязали 12 рядов. Теперь в 13 ряду мы с вами начнем провязывать черные полосочки. Но чтобы у нас не было таких косяков, как у меня, например, да, на этом тигруле, они немножко сместились, мы будем с вами вязать полностью по кругу. Полная полоска, черненькая. Пропускаем 2 ряда, опять черная полоска, пропускаем 2 ряда, так черная полоска, и вяжем с вами практически до конца. Нам еще с вами вязать до 21 ряда без изменения по 54 столбика по кругу. Поэтому в 13 ряду мы с вами провязываем черную полосочку, меняем цвет, делаем захлест крючком, протягиваем черную и вяжем без изменения 54 столбика черной пряжи. Ниточку оранжевую мы не обрезаем, мы просто закрепляем. Сейчас немножко вперед я провяжу и покажу вам. Я черную полосочку, черную пряжу просто связываю вместе с оранжевой. Также пару узелков, и оранжевую не обрезаем. Так, провязываем с вами 13 ряд полностью черной пряжей. 14-15 ряд мы с вами провязываем оранжевой, также меняем. Потом 16 ряд мы также берем черную пряжу. 17-18 провязываем оранжевой, 19 черный, 20-21 оранжевой,
И 22 на убавках мы будем с вами делать черную. И так далее. Здесь вы можете, смотрите, уже по желанию, либо довязывать до конца, чередуя, да, 2-1 до самой макушки черной, либо же сделать до серединки. Я же хочу попробовать сделать полностью голову черную с полосками до конца. Поэтому вы здесь уже смотрите на свое усмотрение, как вы хотите сделать полосочками. Либо половинка, либо полностью. Я провязала черную полосочку полностью. И смотрите, один столбик я не довязала. В него мы вставляем крючок, делаем 2 петли. И в эти же 2 петли мы с вами провязываем оранжевую пряжу. И дальше с вами мы начинаем провязывать также 54 столбика без изменения, 2 ряда оранжевой пряжи. Когда дойдете до конца, один столбик не привязывайте, чтобы мы могли менять пряжу в одной линии, чтобы красиво смотрелось. Я не довязала один столбик, провязываю оранжевую петлю, протягиваю черную и вяжу дальше черным оттенком до конца ряда. Давайте посмотрим, что у нас получается. Я провязала 21 столбик без изменения, чередуя черные полосочки. Черная, 2 оранжевых, черная, 2 оранжевые, черная и 2 оранжевых. И такой вот узор у нас получается. Теперь я хочу продолжить до конца ряда, также чередовать черную с оранжевыми полосочками. А вы смотрите уже на свое усмотрение. Либо вы оставляете так, 3 полосочки. Ну, 3 полосочки тоже будет красиво смотреться, уже понятно, что это тигреночек. Но так как у меня уже есть пустая голова, да, так сказать, я хочу просто поэкспериментировать и заодно проверить, как будет смотреться вообще такой эффект. А вы можете немножко вперед промотать, чтобы сразу понять, как вам вязать. Остановиться на 3, либо провязать полностью, потому что уже будет уже провязано. Так, я начну с убавок. Начинаем 22 ряд. У нас с вами убавки. Делаем 7 столбиков убавка, 7 столбиков убавка. И так до конца ряда, пока не получится, у нас с вами 48 столбиков по кругу. Продолжаем с вами вязать. У нас с вами 23 ряд, и мы делаем 6 столбиков убавкой. Так, чередуем до конца ряда, пока не получится 42 столбика по кругу. Встретимся с вами в конце 23 ряда. Продолжаем вязать. Начнем 24 ряд. Продолжаем убавки. 5 столбиков убавка. Чередуем до конца ряда. И у нас получится 36 столбиков по кругу. Начинаем 25 ряд. 4 столбика убавкой. Так, чередуем до конца, пока не получится 30 столбиков по кругу. Начинаем с вами 26 ряд, 3 столбика убавка. И так чередуем до конца ряда, пока не получится 24 столбика по кругу. У меня же идет смена нити. У меня смена нити, я также продолжаю вязать черно-оранжевую голову. Два, 3 и убавочка. Встретимся в конце ряда. Начинаем 27 ряд, 2 столбика и убавка, чередуем до конца ряда, пока не получится 18 столбиков по кругу. Два и убавка. С вами остановились на 27 рядах. Теперь нам нужно с вами набить нашу мордочку. Набиваем очень плотно, особенно в районе носика, чтобы не было никаких пустых мест. Мы с вами набили нашу голову. Теперь давайте довязывать наши ряды. Мы закончили на 2 столбика убавка. Теперь нам нужно столбик и убавка, столбик и убавка. Вяжем по кругу, пока не получится 12 столбиков. Крючок аккуратно втягивайте в петельку, чтобы не захватить холофайбер. Я обычно придерживаю его пальчиком и продолжаю вязать.
Мы с вами закончили 28 ряд. Теперь 29 ряд. Нам нужно с вами сделать 6 убавок подряд. Здесь тоже очень аккуратно будьте, чтобы холофайбер не цеплялся. И делаем 6 убавок подряд. И по кругу у нас с вами останется 6 столбиков. У нас с вами остался последний ряд, 6 столбиков. Теперь нужно их затянуть. Прежде чем затягивать, вытягиваем ниточку, отрезаем отрезок, оставляем небольшой. И теперь вот эти вот волосинки от холофайбера, я их поправляю иголочкой, потому что тоже нацепляла тут, и нужно аккуратненько их убрать. Иголочкой просто по стеночкам провожу, и холофайбер прячется вниз. Все. Теперь также берем иголку, взяли иголочку с ниточкой с этой же, теперь цепляем за передние стенки петли 6 столбиков. Раз, два, три, 4, 5, 6 и затягиваем нашу ниточку. Все, наше отверстие затянуто. Теперь мы делаем стежок, чтобы оно не распустилось, да? Исправляем свои небольшие косяки. Где мы делали убавки, да, есть небольшие зазоры. Я обычно протягиваю ниточки и немножко их стягиваю. Все. Теперь ниточку нам нужно хорошенечко спрятать. Обычно я ее увожу где-нибудь в носике и отрезаю. Отрезаем все лишние ниточки, поправляем нашу голову. Мы связали нашу голову. Теперь будем приступать к вязанию наших ушек. И посмотрите, как смотрится голова. У меня получается здесь 5 полосочек. Вот. Тоже вроде симпатично смотрится. Теперь мы начнем с вами вязание ушек. Берем черную пряжу, кольцо амигуруми из 7 столбиков. Закрепительное и поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Делаем, затягиваем наше кольцо. Каждый столбик, второй ряд, делаем прибавки. Второй ряд должно получиться у нас с вами 14 столбиков по кругу. Провязали с вами второй ряд. Теперь в этом моменте нам нужно поменять с вами ниточку на оранжевый цвет. Делаем захлест 2 петли. На оранжевой ниточке оставляем сантиметров 15 веревочки, протягиваем и вяжем по кругу 12 столбиков. 12, не 14, а 12. Раз, два, три, 4. Провязали с вами 12 столбиков. Теперь последний столбик мы делаем с вами убавку и соединительный столбик, воздушное закрепительное. Вытягиваем ниточку, оставляем отрезок для пришивания. Черный тоже отрезаем. Вот такое вот с вами ушко у нас получилось. Аналогично вяжем вторую. Теперь нам нужно с вами сделать утяжку для мордочки. Делается она несложно. Просто нужно найти те моменты, где нужно правильно всунуть иголочку, так сказать, да? Итак, начнем. Ищем сначала нижнюю часть. Мы вводим иголочку где-нибудь в середине головы и вытягиваем между 6 и 7 рядами. Это примерно предпоследние ряды белого оттенка. Здесь вот будет, да? У нас здесь, смотрите, кольцо амигуруми, и это примерно 2 ряда вверх от серединки, да? Вытянули. Делаем сверху нахлест 1 столбик.
И вытягиваем теперь иголочку в 10 ряду. Здесь у нас будет утягиваться наша мордочка. Здесь в 10 ряду. То же самое делаем здесь нахлест. Столбик, да? И таким же способом делаем утяжку второго глазика. Серединка и 2 ряда. Раз, нахлест. И вытягиваем уже в том месте, где мы с вами затягивали иголку. И также у нас здесь идет пространство 1 ряд, чтобы мы могли затянуть и завязать, чтобы наш узелок не провалился в мордочку. И теперь нам нужно сделать с вами утяжку. Утягивайте по максимуму, хорошо. Старайтесь не порвать ниточку и хорошо натянуть. Иногда помогайте здесь глазки, натягивайте, чтобы ниточка легко пошла. И вы смотрите, что у нас с вами получается. И теперь вот здесь вот нам нужно сделать несколько узелков, завязать, чтобы наша утяжка не распалась. Вот эти вот ниточки можно просто спрятать в туловище, чтобы они нам не мешали. Да, просто всунуть иголочку где-нибудь и спрятать наши ниточки. Наша мордочка готова. Теперь давайте вклеим наши глазки. Берем клей и пару глазиков. Также нам понадобится иголочка, чтобы мы могли сделать наше отверстие пошире. Мы примерно смотрим, где у нас была утяжка, да, и верхний столбик мы расширяем наше отверстие, расширяем наш столбик, нашу петельку, чтобы наш глазик свободно туда проходил. Тихонечко раскручиваем, чтобы ниточки наши не порвались. У кого есть спицы, можно немножко помочь спицами. Они потолще и аккуратно пройдется. Так, я, смотрите, сделала отверстие. Вот теперь я беру клей. Небольшой кусочек клея на бумажечку. Так, беру глазик и клеем, иголкой, я просто намазываю наш глазик. И стараюсь намазать также шапочку, чтобы за шапочку зафиксировалась. И вставляем. Придерживаем. И наш глазик готов. Теперь таким же способом мы делаем второй. Хорошенечко придерживаем, немножко вдавливаем, чтобы она немножко подсохла, да, чтобы наш клей подсох. Все, наша мордочка готова. Смотрите, какой миленький уже начинает становиться. Теперь давайте вышьем с вами носик. Носик вышиваем небольшой, черненький. Теперь смотрите, здесь начинаем сначала с нижней полосочки. Я втягиваю иголочку снизу, вытягиваю посерединке, и у нас просто полосочка будет немножко подлиннее, чем на тигруле. И дальше мы будем ввязывать носик, начиная вводить иголку в кольцо амигуруми. Сначала делаем себе ориентир, вывязываем треугольник. Вот, да, у нас получается треугольничек. И теперь вот этот треугольничек мы заполняем черной пряжей.
Когда мы вышли достаточно носика, выводим ниточку обратно, делаем узелок и прячем ниточку вовнутрь мордочки. Ну вот так вот примерно наша мордочка получается. Первая тигренка я вязала крючком 1,75, а с вами я вяжу крючком номер 2. И смотрите, какая разница по объему головы у нас получается. Здесь вывязывала мордочку белым, а здесь полностью оранжевым. Как вам больше нравится, с белой мордочкой или с простой? Так, ну что, давайте теперь мы с вами оформим реснички и бровки. Я думаю, реснички каждый сам сможет вышить. 2 полосочки и бровки. Бровки и реснички я вышиваю обычной швейной черной ниточкой. А как мы с вами вышьем, то будем пришивать с вами ушки. Но в этот раз у меня явно получается девочка. Посмотрите на ее милую мордочку. Ну что, давайте теперь с вами пришьем ушки. Ушки тоже пришиваются очень легко, элементарно, ничего сложного. Я всегда выбираю места, как мне нравится, как выглядит игрушка. Нету определенных мест, нет определенных столбиков, куда нужно цеплять. Просто беру и пришиваю. Я сейчас иголочками намечаю себе, какие места. Ну, я вроде приметила себе место. Это у меня 19 ряд я себе сделала. Между ними я 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 столбиков между ушек и 19 ряд. Все вот эти вот ниточки, которые у нас скопились, мы их все протягиваем вниз и закрепляем вот здесь вот. Там, где у нас будет с вами пришиваться туловище, их видно не будет. Все, давайте оформлять, пришивать и встретимся, как пришьем. Ну что, я поздравляю вас с первым этапом. Мы с вами связали мордочку. Такая вот малышка у нас с вами получилась. Я буду очень благодарна за ваши лайки, комментарии. Пишите, спрашивайте, что непонятно. Попытаюсь объяснить, показать, рассказать. Ну все, я пошла снимать вторую часть. А вам хорошего дня. Пока-пока.